Вот так, заезжая на Волох, и вот отвалился ленивец. Направляющее колесо лопнул. Спица. Волок. Там идет вал колеса. Лес средний. Надо это кстати. Такие елки. Сосны есть. Неплохую валит. Сделал запил. Пошла кубы. Баланс. Вот такую березку еще валим. И в балансе меньше. Лес не больно крупный. Вот Софьинка тоже неплохая.
балансовая елка. Да, опять сосенка будет.